Твои суставы скрипят, когда встаешь с кровати, мышцы зажаты после рабочего дня. Есть простое решение. Келли Старрett создал методику подвижности суставов. Она работает для спортсменов и обычных людей. Суть в том, что гибкие суставы защищают от травм. Они снимают стресс и дают энергию всему телу. Вот 3 базовых упражнения на каждый день. Первое. Круговые движения плечами сидя. Делай медленно по 10 раз в каждую сторону. Это разогревает мышцы верха тела. Второе. Повороты туловища стоя. Руки на поясе и крути корпус влево-вправо. Спина скажет спасибо. Третье. Вращение головы очень аккуратно. Шея расслабится, а ум успокоится. Начни прямо сейчас с одного упражнения. Потом добавляй по одному каждые 3 дня. Через месяц почувствуешь разницу в теле. Подпишись на канал, где каждый день выходят простые техники для здоровья. Твое тело станет гибким и сильным.